Так, друзья, ну что, мы снова в деревню. Попробуем продать бензин, потому что у нас осталась, тридцатка. Вот, она нам лишняя. Можно сказать, что машину можно было заправить, да. Но у нас машина тоже полная. Вот этот лишний вес нам не нужен. Ну, понятно, что по дешевке надо слить его. Вот решили с Андрюхой проехать в деревню. Сейчас попробуем продать. Тут на лагере остается. Посмотрим, не знаю. Блин, там предлагали, денег говорит, нету. Сейчас лодка была. Говорит, не надо. Места нет. Места нету, да. А одному звонили, он говорит, вообще так 30 литров я, говорит, мало типа не беру. Я хрен знаю, что. Как лучше-то. В общем, ладно, погнали, посмотрим, что получится. Сейчас подойдем там к всем машинам. Поднимемся в деревню. Ребята, тут болото такое. Короче, ходили по деревне, нифига не находили. Никому не надо. Есть тут люди, которые занимаются бензином. А у меня вот в аванс тех поездок, когда вот я ездил 3 года назад, ребята. Вова, привет тебе, братан. Огромное. Вообще, пацан мировой, блин. Он мне покатал по рыбалке, там было проблемы, там он все решал. Что-то решили позвонить. Тут связь МТСовская, мы сим-карту взяли. Как раз. И позвонил, говорю, Вов, нет у тебя с деревни знакомых? Он говорит, есть. Я говорю, как по бензину? Он говорит, я позвоню, решим. Сказал подъехать туда. Люди подъедут, заберут. По 40 рублей отдаем. Как бы 55 рублей литр. По 40 рублей нормальная экономия. А тут что-то местные никому не надо. Или боятся просто и все. Что такая морда бородатая подойдет еще с татуировкой. Как будто какую-то на Е. Б. А. О, во. А тут мы-то с душой же, по идее. Все нормально. Пляж такой, ребят, смотрите. И вот деревня. Вот топит ее прям под берег. Такой уровень весной. Ну и когда вода прибывает, тоже это все затоплено. По идее. Блин, я весь грязный. Но зато счастливый. Взяли попить лимонада на завтра. Дорогу. Потому что будем выезжать уже, даже магазинов не будет. Ох, сколько. Алкоголь нам не продали. Сегодня 1 сентября. Всех детишек с праздником. Дочку мою, блин, ну, я и говорил, что не попаду без папы как-нибудь. Так что, доча, тебе привет большой, я тебя люблю. А мама там все сделала красиво, я знаю, уверен. Вот. Пивасика нам не продали. Хотели пивасик взять. Лимона набрали там что-то. Бумаги туалетные у нас закончил. Короче, едем с Андрюхой продавать. Сэкономим немножко. Хоть. Да и тащить это обратно, подъем такой. Тут бензин нафиг нужен. Фу, блин. Пока спустишься, ребят, такие горы. Охренеешь, блин. Нормально. Вот это экспедиция, я понимаю. Там договорились возле этого балка остановиться. А вон люди идут, да. 30-очку сейчас продадим. Нормально. Вот такая баржа, ребят, смотрите. Вроде чермен, Андрюха, да? А не вывез или как? Не продать. Слушай, я думаю, блядь, пятерик надо перелить. Да. Или через воронку? Нет, шланга. Давай шлангу. Подержи. Вы что, на рыбалку ездили? Да, на рыбалочке были. А в неделю уже пожили тут. Сколько у нас там? Привозят только на дизельную, да?
А, Там с ними можно договориться, ну там бочка 2 будет максимум, не больше. Так что по госцене будет. Топливо стараюсь брать. Сколько населения, кстати, мне никто ничего не сказал мне. 600, наверное, где-то. 600? сол? Ну, это ближе к правде, наверное. Ну, Что ближе сказали, к 200 человек было. Не-не-не, 600. Копейка. А зимой как бы поменьше, да, летом уезжают? Ну, на летом Ну, где-то летом, да, и прописано-то 600 с копейками, живет, но чуть поменьше, может, 500. Молодежь же уезжает. Ну да. Что, отучились, до 11 классов закончили, поехали. Кто куда? Да. Так, летом приезжают побольше народу. Не только свои, но и также в гости кто-то. Приезжие, да? Угу. Ладно, все, спасибо большое. Ну, добраться. Пили. Да, души. Пойдем. Ну вот и порешали, да, Андрюха? В принципе, вообще все по красоте. Пойдет бензин. Домой. Так, ну что, возня началась. Васильевич прибыл. Кульков подергал. Отвел душу. Я на обед, ребята. Буду сейчас готовить. Картохи заварим. Что-нибудь замутим. Красота на Печоре, ребята. А Андрюха работает. Баклашечку набили почти. Ну, не почти, набили. Ну, еще щучка там у нас. 4 штучки. Это рыбку повезем домой. Вот так и решили на последние дни, чтобы не валялась она здесь у нас, не кисло. Практически свежую, малосольную повезем. Сейчас, Андрюха, подожди-ка. Вон, ребят, вот такие калачи. Охренеть, блин. Да, а так четко. Серега чай ставит, попьет. А я сейчас на картошку упаду. Там лежит щучка наша. Она тоже будет ее разобрать. Ну, чешуить не будем, просто расфилируем ее и все. Нормально. Андрюхи, лодочка 9,9, кстати, Хайди, ребят, моторчик. Тоже Андрюха на китайцы ходит. Чего, проблем нету. Сейчас у него был момент, но он ставит туда насадку еще водометную. Песком забило, контрольки не было. Почистили, все будет хорошо. Вот как-то так. А так, ребята, Печора, мать. 2 по 5, блин. Река.
Ну вот и все, ребята. Андрюха разбодался с рыбкой. Рожки до ножки только остались, да, Андрюх? Молодец. Вот, 20-очку забили, ребят. Снизу щучка там и окушки хорошие. Вот тут килограмм больше 20. Ну, понятно. 25 точно есть. Ну да, без кишек, без все. Все, Андрюха повезет рыбку вот эту домой. Маме, папе гостит. Ну и Да. сам. А сам что, сам себе он свежую поймает всегда. У них морозильник большой, я потом им отдаю, а потом, когда приезжаю каждые выходные, просто надо, взял у них. Ну и все. Вот так вот, ребят. Мы тоже не борзеем, чуть по чуть с собой. Сами видели, если кто смотрел все первые части, то там какую рыбу мы брали, какую мы ее отпускали. Так что взяли сколько съедим, больше в принципе не надо. Душить тут ее. А Серега что-то у нас, блин, рыбачит где-то вон там. Вон он. Андрюха порит семерочку нашу. О, я печень, блин. Охренеть, блин. Там самое интересное, там что-то внутри у него было такое угловое. Посмотреть бы, что там такое, да, Андрюх? Что, рыба здоровая какая-то. Какая-то рыба. Сейчас посмотрим, что съела, блин. Окуня или езя. Да, что-то похоже, блин. Уже переварилась, видишь? Налим. А нет, Щука. Грамм 300. каннибалы. Вот они кого едят-то, блин. Каннибалы. Своих детей же и хавают. Ну такие дуры, да, понятное дело. Смотри, и корка пошла И уже. корка есть. Да. А, молодая. Молодая икра, да, еще не сформированная. Ну, вот она ее заглотнила, ребят, даже не подумала. 300-400 грамм щучка была. Сейчас Андрюха голову отрежет. Мы сейчас сюда на сук повесим, как памятник. Хвост отрубит и полоснет по хребту, получается. Кровь уберет, и мы ее... Я плавники тоже отрежу. Все. Короче, Андрюха Осторожно. красавчик, видите, как занимается. Он рыбзавод, блин. Молодец. Не церемонится, все красиво делает. Да, с такой только щуки, ребят, только котлеты. Котлеты, да. Жарить такую рыбу. Она резиновая, она бронированная, она невкусная. Котлету возьмем, у нас вот есть как раз место. Немножко. Сюда как раз 2 филюшки положим. Да, примерно. Рыбачу. Нормально. Даже сильно стукнул. Давай еще хвост. Ну все, ребятки, что у нас? Обед готов, или уже полненько. Картоху отварили. Так, по-скорому. Там последние огурцы добил с луком. Андрюха 20-ку разбил, красавчику одного, блин, молодец вообще. Серега покатался, поклевка говорит, была щущая. Ну, там точка есть у нас уже, набитая. Ну и рыбу запекли, 3 окуня. Без сковородки, сами знаете, что. Вареная, пареная. Как-то так. Все, у нас получается рыбка вон в тенечке стоит. И вот щучку на хвосты. Вот так вот и сделали. На хвосты, говорю. Вот по позвонку. Андрюха полоснул. Голову отрубили крокодилу. И он туда повесили. Не знаю, будет какой-то ориентир. Не знаю, она подсохнет. Если чайки, ну чайки не забьют ее. Ворон ее расхерачит. Там зубы такие, как раз кверху. Чтоб заразы, которые наши
продукты, блин, схавали. Тут черемуха еще. Они еще насрали, суки. О, у Андрюхи палатку, блин, загадили. Дали черемухой. Ну, хоть черемухой, ладно. Там Серега много своего. 3 окунечка там лежит. Не знаю, промариновалась, не промариновалась, не успела, наверное. Ну ладно еще. Сидим. Окунечка. Собираем вещи. Завтра утром нам уже колупаться с этим. Эхолоты всякие, все, что не нужно. Удилище собрать, там я уже приманки собрал. Да, ребята, Андрюха уже собрал мешководку. В целом вот на вот этой прекрасной молочке мы ходили. Рыбу почистили, ребята, они там атакуют, блин. Вот на этой прекрасной лодке мы ходили вот эти дни все с Андрюхой. Вот Андрюхе такой баркасик 9,9, а Хайди, ну, тире-15 получается. Не знаю, что, Андрюх, скажешь вообще? Ну, что, в целом, как бы, что надо брать вообще сюда? Что надо брать с собой? Надо брать нормально с собой контейнеры обязательно. В пакетах это не вещи, ну, это не дело возить. Просто у нас по месту непонятно было, как мы влезем, не вылезем. Но, в принципе, можно было, да, контейнер сегодня взять. Но остальное, что, соли побольше, хлеба побольше, тушенки, на всякий случай, побольше. Вот. Ну и, в принципе, все остальное, что. По приманкам, по удилищам, что По как? приманкам, по поводу приманок, удилищ с собой пару штук, минимум, 3 запасное. Шнур потолще, тут вообще, ну, как бы не надо церемониться, там, что-то там, какие-то деликатные снасти. Я тут тонкий шнур был и, короче, все пообрывал. Вот. А можно было просто толстый шнур поставить и вместе с корягой все это дело выдергивать. Либо сетник ломался бы, да, либо там карабин бы разгинался бы. А так бы приманка, ну, там, хотя бы поводочек был целый. Вот. И по поводу резины, резина, всякое, побольше резины с собой брать, побольше грузов, побольше этих струн брать с собой, либо этих поводков. Ну, все с запасом, короче, все наше было с запасом. У нас струны закончились, груза закончились, все закончилось. У Сереги уже брали. Поэтому на будущее уже будем понимать, что надо брать все больше. Он как бы так. Ну и удилище такое посерьезнее. 45 грамм это минимум, 42 грамма тестом. То есть окунь, щука, тут все можно на одно удилище ловить. Никакие там не 15, не 20, там не 25 грамм. Это все ерунда. Да, все правильно говоришь. Ну вот так, ребята, что вот. Ну видите, что демонюги делают. Только дай. Все, Андрюха убирает лодочку, все, завтра будем собираться. Коврик помоем, утром встанем. Все. Топливо заправлено, продали. Чтоб с лишним не идти. Как бы нормально все. Кое-как. Да, кое-как вообще. Все, Андрюха убирает и холотик. Холотик, кстати, Андрюх, какой там у тебя, малыш? Буду спрашивать по-любому. Хаммингбирд, Helix 5 DI называется. Очень хорошо нам помог, вообще пищал там, вообще бедолага. Да. Он, да, у меня столько рыбы не видал еще в своей жизни. Блин. Он просто охреневал. Да, он пищал, говорит, помогал раз мы вообще. встали, я думал, он задымится сейчас у меня, блин. Он просто, пацаны, рыба, пацаны, сколько рыбы, блин. Да, он пищал, помогал, кстати, хорошо, кстати, холод очень классно помогал. Именно где канал, вот это коряга, он все видел, блин, вообще классно, потому что... Простой, недорогой. Да, четко все, вон Андрюха все убирает, получается, моет сейчас. Василич, как обычно, у нас там спортом занимается. Где он у нас родной? О, стоит, ждет свою десятку. Ребята работают на той стороне. Вот деревенские ребята сплавляют сеть. Лишь бы не спалить, конечно, кому-то. Ну, как минимум, ребята ловят рыбу. Далеко очень. Так не увидеть.
Это будет тепло, Андрюх, да? Да, В нашем доме. сегодня будет жарко. Нас вчера Серега не мог никак согреть своими дровами. Дрова, кстати, ребят, плохие. Черемуха. Блин. У нас это, Андрюх, сушичка навалишь, да? Да? И вообще красота, блин. А у нас тут черемуха. Леса нету больше. Вот такие только вот заросли. Есть, конечно, там вот, ну, всякая вот такая. Ну, что да, парням сидеть там в лес. Ну да. Ну, в будущем, наверное, так и будем делать, наверное. Там в дальнейшем, там, ребят, есть нормальный лес, в принципе. Вот там сейчас покажу. Вот там. В принципе, там можно собрать. Ну, только ехать надо. А мы как бы, ну что, решили топиться, что есть. Всяко разно. У нас тут всякие вот такие вот черемухи завалены. Льдом поломало. Вот мы ими топим, пилим. И костер, в принципе, у нас там. Ну, вот, в общем, так и жили, короче. Спали в рост, и дети были. Сейчас Андрюха затопит, палатка уже конденсат начинает. Красота. Вот так и день прошел, ребятки, у нас. Последний день на Печоре. Завтра последний день, крайний. Ну да, крайний, да. Не так. Завершающая рыбалка была у нас. Да. Доброе утро, друзья. Ну что, сборы. Саня с самого раннего утра. Решили мы пораньше все это делать. Домой зато приедем. Как раз нормально. Дождь, как и обещали, крепит. Зараза, с утра. Потихоньку уже стаскиваем. Так уже все по сумочкам укомплектовали. Картошка там осталась немножко. У нас знакомые ребята собираются, да, Серег? Короче, заберу там газ, масло растительное, чтобы не тащить эту дорогу дальнюю. А так нормально. Настроение такое хорошее. Но как представишь, сколько ехать, что-то она падает сразу у меня. Ладно, что. Пакуемся и вперед. Путь, дорогу домой. Хотели полдня что-то сегодня рыбачить, там собираться. Решили, короче, с утра раннего. 6 подъем, позавтракали и погнали. Все, моем, блин. Еще дождь прошел, блин. Назло, блин. Грязная. Ну, как-то так. По-другому никак. Выезд домой оказался не совсем простым. Поднялась сильная волна, сильный ветер, дождь. По прогнозу, в принципе, так и обещалось. Выезжали с трудом, но уверенно до дому. По дороге держали снасти, канистры. Но в дождь не попали. До машины добрались спокойно. Загрузились. И впереди, в принципе, сутки до дома. Сказать, ребята, рассказать ничего не могу. На словах красивыми словами я не могу кидаться. Но здесь стоит побывать. И кто смотрел все части, ребята, спасибо за просмотр, спасибо за поддержку, за ваши переживания. Поснимал как мог. Хотелось, конечно, больше передать все свои эмоции, но как получилось, так получилось. Я безумно очень рад, ребята, довольны. Просто, ну, самая лучшая рыбалка, я не знаю, в моей жизни. Это 100%. Давайте, друзья. Вот на такие авантюры надо подтягиваться, собираться только с проверенными людьми обязательно и уезжать на такие экспедиции. Да, повезет, не повезет, но как-то так. Север-Мать, Республика Коми. Все, ребята, мы выезжаем.